Всем привет! Я расскажу про мою книжку Кони Холоднокровня. Тут мы сразу откроем, но тут лошадь бежать. Да, то есть Кони Холоднокровни. Это у нас такая красивая лошадка. Так. тетя надо пописать в стоп. Да, вы, э, читать надо. Э, кони холоднокровные, если кто не знает, это кони тяжеловозы. Так, мы продолжаем Так, ось у нас есть красивая лошадка такая. Второй розділ перший уже. Такая конячка красивенькая. Сейчас я вам красиво наведу. Ом. Вот. У нас есть о уже. Сзади у нас тут такая конячка бежит. Так, хорошо, видите. Ну, если вы будете, если буду будете в Польше, сможете их купить. Ось такую книгу. Я ее всю прочитала. Желаю вам прочитать. У меня даже стул, ну, стул С лошадками. У меня тут все с лошадками. Если вы хотите, я вам могу и журналы, и книжки про лошадей отдельно снять видео. Всем пока! Ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Буду ждать вас.